Верный способ выглядеть моложе – это чаще улыбаться. Особенно, когда отмечается Всемирный день улыбки. Необычный праздник появился благодаря Харви Боллу, тому самому, который придумал всем известный желтый смайлик. Веселая рожица стала настолько популярной, что художник решил не останавливаться на достигнутом и учредил Всемирный день улыбки. Отметим его и мы песней о хорошем настроении. Если вы нахмурясь, выйдите из дома. Если вам не в радость солнечный денек, пусть вам улыбнется, как своей знакомой. С вами вовсе не знакомый встречный паренек. Часто тот, кто любит, ссорится зазря. Вы в глаза друг другу посмотрите лучше, лучше всяких слов порою взгляды говорят. Нас гораздо больше, вспомните.